Ребята, снова здравствуйте! Сегодня у нас Outlander B11 мотор. Ой, как вы все можете слышать. Так, музыка, как ее у нас тут выключить? Вот. Какой-то один поршень очень хорошо перебирает, его слышно замечательно. 196 тысяч пробег, 14 год. Ну что, задиры пришли в этот двигатель, все как обычно. Давайте будем разбирать, давайте будем дефектовать, что в каком состоянии. Навесное. С ремней начнем, с роликов, ГРМ, клапана смотрим, зажимает. Здесь особенно впускные клапана будем смотреть, все это дело обязательно. Седла в каком состоянии, по головке очень сильно интересует. Ну, в принципе, полную дефектовку, составлять список работ, запчастей, согласовывать и ремонтировать. Приступаем к делу. Ребят, разбираем автомобиль. Так, что у нас тут имеется? По навесному, в принципе, нареканий нет, ничего. Ролики не шумят, помпа не шумит, обгонный муфта работает. В общем, все в норме. Мотор довольно-таки чистый, но натяжитель вышел наполовину, поэтому комплект ГРМ будем мы менять в данном случае. Какие еще нюансы? Да, в принципе, нет, болты все отворачиваются, фишки, защелки, проводка, все везде, шланги целые осталось. В общем-то, проблем нет, работаем. Надо, кстати, зазоры посмотреть, не мерил зазоры. Сейчас пробежимся по зазорам, посмотрим, что там у нас. Ребят, ну что, ГБЦ мы сняли, распредвалы живые. 3, 4 больше всего, там уже антифриз просто набежал. Особо не услышишь, видно, да? Хлюпает антифриз. Ну, сейчас поршня достанем, наглядно все это дело покажем вам. В общем-то, все понятно, что у нас тут брякало, стукало на холодную. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши, на масляный насос. Вот это нас больше всего интересует. В принципе, все, продолжаем разбор. Ну что, разобрали полностью мотор. Так, давайте посмотрим цилиндры. Первый, второй, третий, четвертый. Вот звук издавал у нас второй цилиндр. Затрат больше всего. Ну и износ в цилиндрах, конечно же, хона вообще нет, отсутствует. Ступенька большая присутствует, вот ее видно на камеру от колец. Далее вкладыши у нас под замену, насос масляный также под замену, колено само в размере, сотка в сотку, слава богу, зеркало тоже без нареканий. Шатунная такая же песня. Так, третий, кольца забиты, но мало-мальски шевелятся в канавках. Четвертый, такая вот петрушка. Первый, тут вообще кольца мертвые. Я бы сказал так. И второй, вот он. На бок все это дело ушло. Почакивал. Катализатор еще в автомобиле присутствует. Сейчас покажу вам его. Он будет у нас удаляться и машина шиться. Кусочки начали от него отпадать. И какие-то черные. У него ничего не роняли. То есть отвернули и все. Ну, какие-то. Вон кусочек отсутствует. Ну, вон они, разрушения мелкие пошли, в общем, по нему уже. Вон он жил свое. Сейчас головку рассухарим, посмотрим на седла, на клапана. И будем составлять список работ, запчастей, что нам надо купить, что нам надо сделать с данным двигателем. На этом пока заканчиваем съемку. Ребят, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас Outlander. Блок у нас загильзован под стандарт. Все отмыто, все везде чистенько, хорошо. Колено сейчас моем очистителями, продуваем, чтобы не было ни пыли, ни грязи. Полуподдон, поддон отмытые лежат у нас. Поршня Тейкин, кольца оригинальные корейские, они пошире, раза в 1,5, чем митсубисевские, поэтому их сейчас ставим. Подбираем вкладыши коренные, шатунные. По коренным у нас 3 сотки зазор, шатунные. Кстати, коренные вкладыши свои, не корейские, не подходят. То есть колено отличается, по-моему, на 3, на 4 сотки от корейского. Поэтому именно митсубисевские шатунные подходят корейские. Самые полные берем. Ну, в принципе, как-то так. Перепрессовка поршней здесь также на горячую происходит. Сейчас снимаем старую поршневую, шатуны моем, запрессовываем новую. По поршням у нас 4-5 соток зазор. В кольцах, в замках 2,5 десятки зазор. По колену я вам сказал. В принципе, все. Давайте будем приступать к сборке данного блока и показывать вам уже собранный, готовый. Ребят, блок у нас собран и готов к монтажу на автомобиле. По зазорам все идеально. Корень 3 сотки. В шатунах в районе 5 соток зазор. Красота. Коренной новый стоит, насос масляный новый стоит. Все это дело вращается одной рукой. Нигде ничего разворачивать не надо. Никакой пыли, грязи.
свежий, чистый хон, красивый, только маслица свежее, поэтому вопросов нет здесь. Снимаем, сейчас ставим пластину для автомата и монтируем это все дело на автомобиль. Кольца также подравнивать ничего не пришлось, все замечательно. Насос масляный новый прокачали, они сухие идут, масляные насосы, хотя бы маленечко масла заливайте, чтобы на сухой они не вращались, иначе, скажем так, воздушная пробка образуется и возможно такое, что масло может не прокачать сразу же. Это, конечно же, плохо. Поэтому маслица хотя бы маленечко туда провернули. Все, масляная пленка появилась замечательно. Так, ну по блоку давайте будем устанавливать на автомобиль. Ребят, блок мы установили на автомобиль. Здесь маленечко продули, промыли. Первый, четвертый вывели вверх. Отверстие под ГБЦ, естественно, продуваются примойки. Сеточку промыли, помпу установили, датчик колена поставили. Поверхность обезжирена. Все готово к приему головки. Головка, ребята, у нас полностью капиталилась. Выпускные клапана полностью все новые стоят. Вот единственный момент, кстати. После разбора автомобиля мы составляем список работ, запчастей, что нам надо менять, что нам надо делать, отправляем клиенту. То есть рассухариваем головку, смотрим, клапана вроде более-менее нормально. В этом случае то же самое было, более-менее нормально. Но потом, когда очередь дошла до ГБЦ, начали ее делать, клапана вставили в станок, раковину убирать. И оказалось так, что практически на всех выпускных клапанах местами, то есть вроде клапан нормальный, а с какой-то стороны с одной прогар начал появляться, и раковина очень глубокая. То есть счищаешь, чтобы раковину убралась, но клапан становится сильно тонкий. В данном случае так и произошло. Пришлось клапана выпускные поменять. Ну вот единственное, что добавилось к списку, это буквально через 2-3 дня после разбора автомобиля, это клапана выпускные. К сожалению, как-то так. Но опять-таки это для безопасности и в лучшую сторону, скажем так. Сильно тонкий клапан это не есть хорошо. В данном случае все в норме. Фаски, прошорошены седла, фаски сняты. Фаски узенькие, как полагается, все это притерто, нигде ничего, никаких раковин не осталось, ни на седлах, ни на клапанах, естественно. Сальники новые, зазоры 0,3 выпуск, 0,2 впуск, сама по себе ГБЦ ровная, фреза не потребовалась, старую прокладку аккуратненько убрали, все обезжирили. Болты мобиловской смазкой, обезжириваем обычным растворителем, колечко клиент приехал, привез новое, в комплекте его нет. Прокладка оригинальная, брызгаем клеем, вот эти вот слабые места промазываем герметиком и начинаем протяжку ГБЦ. В общем-то, все идет по плану, работаем дальше. Ребят, ну что, ГБЦ протянуто, распредвалы установлены, по зазорам еще раз пробежался, все в норме. По правой стороне собрали, установили полностью новый комплект ГРМ, башмаки, натяжитель, все по меточкам, все замечательно, обезжирено. Стыки герметиком промазаны, крышка также отмыта, сальник заменили, промазали герметиком. Сейчас ставим ее, клапанная крышка и навесное. Основное, как говорится, мы собрали столб мотора, осталось мелочи. Мелочи. Час полтора машину будем запускать. В общем, как-то так. Никаких нюансов нет. Работаем дальше. Ребят, ну что, автомобиль у нас полностью собранный. Масло, антифриз залили. Дроссель помыли. Дроссель был изрядно грязный, мягко говоря. Такой слой нагара я давно не видел. Вроде фильтр новый стоит, но дроссель в ужасном состоянии был. Промывали его довольно-таки долго. И баллон полностью весь ушел на это все дело. По навесному вопросов не было. Так, все. В принципе, готово к запуску. Масло, антифриз залит. По стоимости у нас с прошивкой, с удалением ката, со всеми материалами, гильзовками и тому прочему вообще вышло 171 или 2000, что-то такое. В этих пределах, в общем-то, обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 200-500 километров, замена масла, масляного фильтра. Потом раз в 7000, также 5.30 здесь масла идут на эти моторы. Главное, бензин хороший, никакие левые заправки не стоит заливать дешевле топлива. Одна заправка через 50-100 километров мотор убьет напрочь. Клапан сгорит, перегородки повыпадывают, там может быть все что угодно произойти. И убьет это не только там японца, корейца, это убьет вообще любой автомобиль, вообще любой. Имейте это в виду, пожалуйста. Поэтому чистота радиаторов, хорошее топливо, вовремя обслуживать, и все у вас будет нормально. Так, ну что, меньше слов, больше дела. Давайте будем пробовать делать запуск автомобиля. Вот так. Раз. Клемму накинули, тут у нас музыка заиграла. Как это? Ага. Давление есть, аккумулятор есть. Так, климат off. Ну что, с Богом. Давление пошло. Автомобиль заработал. Работает ровненько, работает тихо, никаких ошибок, ничего нет. Главное тишина.
все. Поршня не слышно. Муфта работает довольно-таки тихо. Пробег у нас 200 почти. 14 год, автомат, передний привод, ну, вариатор. В общем-то, давайте послушаем снаружи. Всю информацию вам сказал. Послушаем, да закончим. Сейчас прогреваем до рабочей температуры. Течи обязательно проверяем. Все патрубки. После вообще ремонта первый месяц надо наблюдать, чтобы не было нигде капелек. Антифризный, главное. Масло-то понятно, но если побежит, то оно сразу побежит. В принципе, все вот эти вот сальники, прокладки и тому подобное. Если, конечно же, это не брак. А вот трубки, шланги надо смотреть обязательно. Мы, естественно, все просматриваем, но антифриз имеет такое свойство, что он в основном начинает бежать на холодную. Все надо проверять, посматривать первое время, чтобы быть уже спокойным точно. Естественно, как можем проверяем, но, конечно же, только эксплуатация все покажет. Оп. Ну, тишина. Красота. Работает прям как надо. На этом, я думаю, можно заканчивать серию, ребята. До новых встреч, до свидания. Mitsubishi у нас готов.